Друзья, всем привет! Я, как обычно, на отдыхе работаю. Сегодня пришла такая замечательная девушка, очень сильно жалуется на боли в шее, напряженное состояние. Да. Что еще? Болеть спать не могу. Плохо спит. У нас есть отличная возможность смотреть, как она будет спать сегодня. Такие, здравствуйте! Мы будем контролировать ваш сон. Расслабляйся. Знаешь, не могу Все расслабиться. мышцы Все мышцы напряженные. напряженные, да. Какие у тебя классные руки, а? Классные. Все, теперь ты можешь просто снимать руки и прям близко, чтобы все слышно было, да? Да, классно. Руки прям энергетика такая, горячие руки. Твердые все Да, мышцы. прям. Молчи. Классно. Молчи. Что мы сразу видим? Блок первого, второго грудного ребра. Вот прям. Больно, да? Угу. Можешь говорить, что больно. Напряженные поясничные мышцы. Ногами трясет. Вся болезненная. И больно вообще. или щекотно? Да. Сначала снимем грудной отдел, блоки. Ох, классно. Расслабляйся. И мой любимый грудной отдел. Выдох. Голову в другую сторону. Просто положи. Даже вот видно, как затруднено положение в правую сторону. Дискомфорт, да? Угу. Здесь Да. намного твердее. Непривычно. С этой стороны. Дыши. На подбородок. Расслабляй голову. Положи голову сюда. Здесь настолько старый блок, что я не могу снять его руками. Сейчас пятка с ним. Больно, да? Угу. Значит, скукоживается. Моя любимая правка пяткой. Главное, чтобы ты расслабилась. Все, удобно ляжь. Расслабляйся. Попал? Угу. Все. Выдыхай. Вдох и выдох. Хорошо. Щелкнул, да? Угу. И сразу отпустила. Угу. Больно? Угу. Да, ты барышня напряженная, конечно. Здесь, конечно, Точно больно. не хватает иголок. Ай, Вдох. Голову в другую сторону. Вдох. И выдох. хрустнуло. Отлично.
Расслабь. Расслабь. Щекотно. Да, я понимаю, расслабься. Вот так. Переворачивайся на спину. Это так быстро сложно. Вау. Не спеши. Да. О, ногу. Ногу. О,